Уже не в первый раз посол России в Абхазии Михаил Шургалин вмешивается во внутренние дела абхазского государства, раздавая направо и налево оценки политическим партиям, представителям общественности и обычным гражданам Абхазии, отстаивающим права своей родины. Причем откровенно хамскую риторику посол Шургалин ввел с первых дней своего назначения на должность. И он никогда не скрывал, что в Абхазии доживает свою старость и отдыхает от очень напряженной работы в Москве. Однако отдыхает посол Шургалин, видимо, в перерыве между разного рода официальными мероприятиями. А иногда занимается раздачей интервью, в которых то и дело говорит о невмешательстве посольства во внутренние дела Абхазии. Но сам же это правило, которому следуют российские дипломаты, во всем мире нарушает. Возьмем одну из последних. Посол России в Абхазии после застолья на торжественном приеме по случаю празднования Дня России решил таки подискутировать с абхазским обществом в телеграм-канале «Республика». Ему, видимо, настолько не понравилась публикация об официальном приеме в посольстве, что он позволил себе дойти до оскорблений. В частности, посол стал давать оценку уровню значимости политических партий в Республике Абхазия. По мнению Михаила Шургалина, политическими организациями могут считаться только те, которые представлены в парламенте. Всех остальных посол России в Абхазии считает маргиналами. Для тех, кто не знает, расшифрую. Простыми словами, маргинал – это человек, не имеющий социально значимой профессии, роли, без определенных занятий, интересов, идеалов, источников дохода, зачастую лишенный средств к существованию и не разделяющий правовых и моральных норм общества, живущий по принципу безнравственных действий. Как правило, маргиналами называют наркоманов, алкоголиков, проституток, бездомных и бродяг, паразитирующих мошенников и других. Интересно, к какой именно категории Михаил Шургалин причислил политические организации Абхазии? И самое важное, кто ему дал право на подобные высказывания? Подписчики телеграм-канала, на котором, собственно, и происходила вся эта полемика, осекли Михаила Шургалина от непозволительных, да еще к тому же сделанных в пьяном пылу высказываний и напомнили, что подобного рода оценки не входят в полномочия посла России в Абхазии, да и к дипломатии не имеют никакого отношения. Но Михаил Шургалин не унимался и даже признал, что политические организации, как таковые, не приглашались вообще. И это заявление посла очень расходится с официальной информацией, которую распространили вчера государственные СМИ. Согласно их сообщениям, прием в посольстве посетили вице-президент Бадра Гунба, премьер-министр Александр Анкваб, депутаты парламента, члены правительства, представители общественных и политических организаций, журналисты. Ранее, в 2022 году, высказывания посла России в Абхазии в беседе с журналистом РИА Новости и вовсе вызвали шквал недовольства в абхазском обществе. Тогда Михаил Шургалин, рассказывая о разных аспектах абхазо-российских взаимоотношений, умудрился граждан Абхазии, выступавших против соглашения по Пицунской госдаче, представить как желающих насолить своему руководству. И ничего больше. То есть граждан Абхазии, для которых интересы страны не пустой звук, посол Шургалин выставил в превратном свете и оскорбил их нежелание мириться с распродажей родины. А еще посол Шургалин любит шантажировать народ Абхазии. В том же интервью РИА Новости он договорился до того, что затягивание рассмотрения вопроса о ратификации соглашения по Пицунде очевидно отразится на стремлении российской стороны инвестировать в масштабные проекты на территории республики, так как с Пицундой всех их объединяет необходимость принятия решений по вопросам, связанным с землей и недвижимостью. На выпад Михаила Шургалина отреагировали десятками заявлений, в том числе и ветеранские организации республики. После той шумихи посол на время затих, но то ли выпивка раскрепостила, то ли действительно наплевал на все азы дипломатии, но снова нагородил вагон и маленькую тележку оскорблений. В Абхазии было несколько послов России, но ни один из них не смел так оскорбительно
относиться к народу Республики Абхазия. Поведение Михаила Шургалина, представляющего в нашей стране Российскую Федерацию, уже давно вышло не только за рамки дипломатических правил, но и элементарных человеческих приличий. И МИД Республики Абхазия просто обязан отреагировать на действия человека, который уже не один год наносит вред абхазо-российским отношениям. Со своей стороны могу сказать, что Михаил Шургалин низвел дипломатию до такого низкого уровня, что даже маргинально ее назвать язык не поворачивается. Такому человеку не место в Абхазии, и тем более не место на должности посла России в Республике Абхазия.